почему вы ничего не рассказываете про схиегумена Сергия? Друзья, а что я могу рассказать? Когда мне впервые скинули ролик о том, как он отчитывает, я сказал, что я не вижу никакой отчитки, что это все театральные действия и что самого его попутали бесы, и ничего хорошего в этом нет. Ох, как на меня напали. А через 2 или 3 месяца все и началось. Вот это все восстание, все эти бесполезные битвы, переписки. Если бы это не было церковью, а было бы простым человеческим сообществом, то все это казалось бы настолько банально и по-детски. Но что вы, епископ написал особое письмо, а этот не ответил. Ну что вы, мы его пригласили на суд, а он не явился. А явился, так ничего не сказал. Дорогие мои, вот на все накладывает печаль то, что это в церкви. И вот оно какую-то особую сакральность имеет. На самом деле, если бы это был мир, и вот так поступал суд мирской, это был бы скандал. Скандал. Он им одно говорит, а они на другом настаивают. Не выслушивают друг друга. Друг другу не хотят понимать. И поэтому пришли к этому результату, в котором я вам эту развязку и обещал. А я видел, как в этот тупик заходит епархия и патриархия. Вот в этом своем нежелании слышать, в своем нежелании понять и, знаете, может быть, еще и в своей неопытности. Она получает вот такой результат. Видно было, что к этому результату все идут. Я-то почему знаю? Я потому что сам все это прошел, сам все это видел. И видел, как сидят, я уж извиняюсь за выражение, но просто глупые люди. В суд их пригласили, потому что они послушные и творят глупости. А после, попав в эти глупости, они не знают, как из них выйти, кроме как того, кого они хотели судить, ну и расправиться над ним. Вот и все. И причина расправы над Сергием – это неумелость, некомпетентность власти церковной. И я еще скажу так, и отвратительным назвать плохое законодательство. То есть вот тот устав, который сейчас действует в церкви, он ведь написан не для того, чтобы церкви было хорошо, а написан для того, чтобы было некой верхушке хорошо. Ну, не скажу, что даже епископату, потому что епископат тоже попадает в такую как бы зависимость от этого устава. Что-то может, что-то не может. А самое главное, что он должен идти по пути этого устава. И любое творчество и любое какое-то отступление для него недопустимо. А устав очень странный. Судит священника, в данном случае схиегумена, лица ниже его по званию и по качеству. Так вот, если хорошенько разобрать все положение об этом суде и устава Русской Православной Церкви, то к государственному или гражданскому праву, где что-то правильно установилось, это вообще не имеет никакого отношения. Это такое беззаконие, которое, если бы рассматривалось с государственной точки зрения, выглядело бы как издевательство над личностью. Но только то, что
как бы отделилось это все от государства, позволяет таким образом издеваться над этой личностью. Ну, в данном случае над схиегуменом Сергием. Никто его слушать не хочет, слышать не хочет. Ну и он, я еще раз повторяю, он тоже попал в разработку, мне кажется. Разработки этой участвовали, по-моему, очень серьезные органы. Я не говорю, что государственные, ни в коем случае. Мне кажется, что вот то, что звучит, что вот они готовы его уничтожать. Они его уничтожают. Вот как и, в общем-то, и другие, можно так сказать, положительные элементы церкви. Так по одному. Одного, другого, третьего. Вот сейчас написали заявление в Следственный комитет на схиархимандрита Ионаникия в Чихачево. Я батюшку знаю с 93-го года. Как только я сюда приехал служить, он первый ко мне приехал. И после мы с ним дружили все время, пока я служил, и даже после. Он, кстати, так и не принял этого надо мной издевательства и того, что утверждали. И мы с ним еще и после всех этих судов, значит, общались и имели хорошие отношения. И он всегда меня только отец Михаил называет. Так вот, батюшка-то тоже все построил. И за эти годы он принял тысячи больных людей. Больных душой, больных психикой, вот, больных телом, потому что там огромное количество наркоманов у него лечилось, алкоголиков и всяких других. Вот. Я к нему возил всех наших наркоманов, которые у нас реабилитировались, а у нас реабилитировалось больше 50 человек. И всех он принимал, разговаривал, что нужно, делал с ними. А мы в это время смотрели и наблюдали, что он там делает. Я неоднократно служил вместе с ним. То есть я приезжал к нему на службы, он даже просил, звонил, приедь, а то мне сложновато. И я сослужил и в алтаре. Я полностью смотрел все его так называемые отчитки. И я вам скажу, что все по-честному, как говорится. Литургии он служит обычную литургию Златоустова и Василия Великого. А отчитку, которую он делает, это 10 молитв могилы, вот, изгнания бесов. Они все в обычном служебнике у священника. Он мне показал, вот служебник бери и читай. Я действительно по благословению отца Наума тоже проводил такие отчитки. Так естественно, через батюшку прошло за это время не один, думаю, миллион или миллиард рублей, потому что люди, во-первых, хотят отблагодарить, во-вторых, помогают все это организовать. Там построили несколько домиков, построили деревянный храм. И все время ждали, что отнимут у него храм, который относится к епархии. А у епархии только храм. Там исторически никогда у храма не было даже земли, потому что это простой кладбищенский храм, небольшой, которому не полагалось никаких усадьб, земель и так далее. Была одна сторожка. Так вот, он 20 лет прожил в этой сторожке, леча и отчитывая все остальное делая. И чуть ли не каждый год находились те, кто пытался его сковырнуть с этого хлебного места. То есть вот им кажется так, что мы уберем, своего поставим, и будет то же самое. И народ будет ехать, и народ будет
вкладывать. А ничего такого нет, ничего не получается. Всех, кого таким образом сдвинули с места, съели, уничтожили, никто никого не заменил. Нигде не прибавилось к тем людям, которые, значит, ходили в этот храм. А в большинстве случаев все убавилось. Все убавилось. И поэтому, что это такое? Как это назвать? В то время, когда батюшка заболел, стал меньше служить, ему отрезали ногу. В общем, он, можно так сказать, готовится на покой, а его решили притянуть к Следственному комитету и к какому-то делу, что якобы он у кого-то выпросил продать квартиру и чтобы человек здесь поселился. Зачем? У него тысячи проходит этих человеков, и у него достаточно еды, а больше ничего ему и не требуется, как я вижу. Он никуда не выезжает, машин никаких особых не имеет. Вот та же самая история. Вот та же сейчас глупость, что кто-то написал, а его явно сподвигли. Потому что такого человека надо кому-то приехать, уговорить, объяснить, что ему тебе, а то и заплатить, а то и платят. Я узнал, что в моем деле, например, было несколько платных работников. Кто писал, кто клевету создавал, кто еще что-то. Поэтому, еще раз повторяю, Сергия жалко, епархию жалко, церковь жалко, всех нас жалко, что у нас вот наши потребности, наши похоти, как апостол Яков говорит, доводит до такого и до таких историй. Поэтому якобы это решение суда утвердил патриарх, но я только все читаю. То один сообщает, что патриарх не утверждал решение суда, другие сообщают, что утвердил. Но на самом деле правильно, вот если мы опять об уставе говорим, это указ патриарха должен выйти, в котором сказано, что церковь с Сергием делает. То, что выпустила епархия, оно не общецерковное решение. Вот. Поэтому то, что он продолжает служить, и его продолжают называть схиегуменом, и считают священником, в какой-то степени может быть и так. Потому что я лично документации, утверждающей обратное, что патриарх выпустил такой указ, не видел. Поэтому давайте будем ждать, чем кончится. Но я чувствую, что кончится не очень хорошо. Епархии деваться некуда, ей надо идти до конца. Поэтому там заведено уголовное дело на издевательство над детьми. Возможно, оно и было, это издевательство. Ну и пусть каждый получит то, что заслужил. Но только то, что заслужил. А не то, что ему выдумают, припишут и заставят за это отвечать. Так что вот такое мое мнение. И давайте мы еще раз вспомним, что сейчас нужны миротворцы. Все эти бои с правилами, без правил, они у нас пока все без правил, потому что, еще раз вам сказал, законодательство церковное очень странное и малочеловечное. И поэтому надеяться, что в этих боях кто-то выиграет и будет духовная победа, нельзя. Все время в этом побеждает только бес, только сатане. От этого выгода. А нам это нужно? Нам этого не нужно. Здоровья всем вам, радости. Аминь.